Вернемся в русло, я объясняю, вот эта коррупционная схема, вот этот приказ, есть коррупционный, вот антиконституционный и э, э, генеральный прокурор в область законодательства в ТОРСе. Обращаю внимание на то, что, что такое змеи предположения. Положение. Это просто техническое, формальное, как вести, как заполнять, как набирать, сколько там позиций в каком-то поле и так далее и тому подобное. Это же, когда он дал указание вместо досудебного расследования проводить проверку, это не змины до положения, это змины в закон. То есть он создал новые нормы закона, он всунулся в деятельность Верховной Рады. Но этот приказ, посмотрите, он согласован. Значит, он свободен. Министр внутренних справ Сахарченко, глава службы безпеки Украины Калинин, голова Державной податковой службы Украины Клименко. Объясняю, да, что да. это такое? Это... Нет, что это такое? Это лица, это органы, которые в статье 216 фигурируют по подследственности. Значит, вот есть уголовный кодекс Украины, вот эта группа дел подлежит. Министерство внутренних дел, вот эта группа УК статей подлежит таможенной, вот это налоговой, вот это прокурор, прокурор, прокурора, но здесь государственное бюро, но ну, сейчас его не создано, а бюро расследования и прокуратура. То есть это четыре, четыре, будем так говорить, кита, которые как раз являются э, руководителями проверки наших заявлений об уголовных правонарушениях. И вот эти четверо, они собрались организованной группой и совершили преступление и издали вот этот приказ. Поэтому и в прокуратуре то же самое делается, 7 дней проверки закрытия производства, и в милиции это же самое делается, и в налоговой службе этого же самое делается, и в безпеке Украине делается это же самое, потому что это все согласовано, вот сели четверо и согласовали вот это преступление. Вот я говорю о чем. И мы обратились в Верховную Раду о том, что вот этот приказ, это есть э, вмешательство в законотворчество Верховной Рады. Что делает Верховная Рада? Она направляет в Генеральную прокуратуру. За належность. Она направляет наше заявление о создании комиссии по проверке этого приказа и о том, что он вторгся в деятельность Верховной Рады. В Генеральную прокуратуру направляет. Ты сам что в Генеральной президент. прокуратуре Получается. делается? Мы получаем ответ от заместителя начальника главного управления, начальника управления надзора за соблюдением законов органов внутренних дел. О чем тут внутренних дел? Расскажите мне, пожалуйста, какой-то заступник начальника ты? Ленка и он пишет таким чином. Представы для скасувания наказу генерального прокурора нет судни. Вот заместитель начальника некоего управления Ленка рассказывает нам о приказе генерального прокурора. Он его проанализировал. А что же он пишет? Что системный анализ положений криминально-процессуального кодексу? Частині 214 статті 24 свідчить про те, що заява як передумова для початку досудового розслідування у кримінальному провадженні, має містити достатні дані. Тобто має про наявність в описаній заявником події ознак кримінального караного діяння. Да? Ось вот, що він робить. Значит, он факти сейчас фактически сейчас отрицает статью 214 и пишет, что она должна содержать достаточные данные, в то время как тут написано, которые могут свидетельствовать о совершении уголовного правонарушения. И не данные, а обстоятельства. Разница есть. Обстоятельства, чем рассказывать, что зачем, что произошло. А данные, это уже четкие какие-то должен факты изложить, какие-то статьи там и так далее и тому подобное. Вот. И пишет, аналогичные положения были предбачены в статье 97 КПК Украины в Святого ропа. Хочу обратить внимание, что аналогичные преступные действия как раз они совершали и раньше. Что они писали? Ваше заявление не содержит признаков, поэтому мы не будем проводить проверку в порядке статьи 97. Вот что нам писали. Это по тем заявлениям, где они видели, ух ты, тут же надо человека посадить, дай-ка я ему напишу, что нет признака. Ну проверять не буду в порядке статьи 97. Буду и суды об обязывали, я обращалась в суд, суд обязывал провести проверку в порядке статьи 97. Я за там разъяснению конституционного суда. Да, и писал, что, в было было. что заявление. А вы за сейчас республик… зараз дивим, вы пошли, вот а решение. решение Конституционного суда, дия, чи не дия? Это статья, не действует. Вот решение Конституционного суда, что они обязывают в порядке криминального <свят> судочинства, а не в порядке закону про звернение граждан реагировать на заявление. Сама решение действует, школа, она не дия, не дия, типа как уже. Да, тут все но, вся эминации, да. но если вы обратитесь в административный суд с иском о бездеятельности, то вам ответят, что согласно вот этому решению от 14.12.2011 года, все споры по заявлению о преступлении вы должны решать в судах, которые рассматривают уголовные дела, то есть в местных судах, а не в административных. Но, но посмотрите, как сузили наши возможности об, обжаловать бездеятельность. Вот у меня, например, заявление было, которое было направлено судом в прокуратуру области, а его направили в районную прокуратуру я обжаловала это направление. И суд обязал вернуть заявление из районной прокуратуры в областную прокуратуру. Вы сейчас вот этот момент обжаловать не можете. Вот вы подаете заявление, Нет. а его направляют бог знает к кому. И вы не можете это обжаловать. И судья пишет, а это не обжалуется по Но новому отпускам, Понимаете? Ведь бездеятельность, бездеятельность и рознь. Это. Понимаете? Обжалуется только ненесение сведений в реестр. И то, Я вам скажу, не Фактически не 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 дали право нам громадянам України і все, а більше ні на що право не дали. Ну і в результаті воно в не натримало. Ну, оцей зв'язку, те, що говорить Юрій Борисович, то я просто вже документально, я би сказав, підтверджую з трудами. Я отримав три рішення суду. По різним справам, в принципі, підійшли до Вищого адміністративного суду. Тобто, Першу і другу інстанції я ви, ну, виграю, визнає суд без діяльність прокурорів. Да, доходить до Вищого адміністративного суду, прокурори дають вказівку. І в принципі, що робить суддя Вищого адміністративного суду по, по двом справам? Скасовує. Рішення тільки не за моєю, навіть, а за касаційною скаргою Генеральної прокуратури вони подають. І ця практика практично працює вищий адміністративний суд, задовольнив їхню касаційну скару. Зараз на підході також, така ж сама виграна мною справа по і другій інстанції щодо бездіяльності обласного прокурора. Заступник уже питом, який то механізм, я сам його що не доганяю, де скрите їхні. Як правило, касаційну скаргу подав кудрявцев, і він на той момент винесення рішення він навіть не працював вже. От я в яка його може бути правомірний святою касаційної скарги, він вже не працює. При тому подавав касаційну скаргу, і в мене позов був поданий до бездіяльності генерального прокурора конкретно, а він виступав вже, як преподносить в залі розмиту структуру Генеральну прокуратуру взагалі. <головно> і, <головно> і Виступає на захист, в принципі, не генеральний прокурор, навіть за його підписом касаційно, як мінімум, до да підписує е, е, заступник генерального, який вже на той момент не працював. Те саме зараз реалізовується по відношенню до обласної прокуратури. Значить, я вам хочу сказати заступник начальника, який не працює. речка. ваш суд написав, що ваше заявлення має розсматриватися в Уголовному судом праві. Теперь что происходит? Человек подал заявление, его не рассматривали. Суд указал, что в уголовном судопроизводстве мы открываем кодекс. Заявление, допустим, было подано -то полгода назад, год там, или сколько-то. времени принимал, Мы открываем да. кодекс и читаем переходные положения. Пункт 3. Пункт 3 написано, Разумеется. что если было подано заявление о преступлении, по нему не было принято постановление о возбуждении дела или об отказе возбуждения дела, оно передается следователю на проведение досудебного расследования, внесение в реестр. Попытались мы жаловать. Вот было заявление. Ни следов, ни, никаких этого заявления не было. Значит, подали постановление, подали жалобу в суд на постановление об отказе возбуждения уголовного дела в расчете на то, что по нему было вынесено заявление постановление об отказе возбуждения уголовного дела. Состоялось заседание, пришел представитель прокуратуры и сообщил, что по этому заявлению не выносилось процессуальное решение, не постановление о возбуждении, не постановление об отказе. Итак, есть заявление, по которому, как сообщил представитель прокуратуры, суд отказал в от удовлетворении жалобой со ссылкой на то, что нет предмета, нет постановления. Я беру это копию судебного решения. Посмотрите, вот судебное заседание установлено, что было такое-то заявление, по нему не вынесено процессуальное решение. Есть пункт 3 переходных положений. Согласно этому пункту, мое заявление должно быть при вступлении нового кодекса в силу передано, следователю, внесено в реестр и начато досудебно расследование. Однако в судебном заседании представитель прокуратуры не сообщил о том, что по этому заявлению начато досудебное расследование и сведения внесены в реестр. Следовательно, наличествует бездеятельность. Вот я подаю жалобу на бездействие генерального прокурора и прикладываю копию вот этого судебного решения, где установлено, что по моему заявлению не вынесено процессуальное решение. Это доказательство бездействия. И прошу суд, чтобы суд обязал Заявление в реестр, по моему заявлению, поскольку вступил в силу новый кодекс, у меня было заявление, они не вынесло процессуальное решение. Что же мне пишет в Вы даже не представляете, что пишет в себя. Я представляю. Значит, это единой шаблон. Это единый шаблон. Это, шаблон, вот шаблон. вы шаблон. Мы не представляем. Шаблон, потому, шаблон. Что у меня два. Таких, и три таких, значит, которые разработаны, а ну скажите, я полагаю, не без и, участия и прокуратуры. И это я подтверждаю, да. Заперечения от прокуратуры, переписываются в решения. А мы называем трафарет, а вы, конечно, вот, шаблон. Вот, это вот, это, вот этот шаблон, в нем на самом деле четыре шаблона, четыре момента, которые полностью вот, перечеркивают все. И переходные положения, и статью 214, и 55, ну все, вот это можно, ну, вот можно, вот. Вот это можно выкинуть в мусорник, а вот... Суд у Гархаву, только вмість цього кодексу везде... Вона мене теж Слушайте внимательно. Шаблон перший пише суддя. Виходячи зі змісту частини першої статті 214 КПК України, бездіяльність слідчого прокурора, яка полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до ЄРДР, є не внесенням відомостей про кримінальне правопорушення до ЄРДР в Продовж 24 години після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне порушення. Таким чином, предметом оскарження за пунктом 1, 6, 1 КПК є бездіяльність слідчого чи прокурора, щодо невнесення відомостей до ЄРД впродовж 24 годин після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення. Тобто, якщо я подала заявление, извините 9 ноября, вот, а... По, по нему, по нему не внесено. То И значит внесено. я уже не могу обжаловать, потому что оно же, извините, в течение 24 часов не было внесено, существовал еще старый кодекс. Потом начался э, действие ну, нового кодекса, оно не внесено. Естественно, эти 24 часа уже давно-давно оттикали. Вот. И я говорю, позвольте, вот я говорю в апелляции, скажите мне, пожалуйста. А как мы можем вот эти 24 часа отсчитать? Нам же не сообщают, а теперь, да. когда мое заявление попадает к следователю. <laughs> Мне же не сообщают, как я могу сказать, что вот я знаю, что к следователю оно попало 25, допустим, декабря. 26 декабря 24 часа я бегу скорее в суд, и да, это самое, как говорится, да, или в течение 10 дней и подаю и говорю, вы знаете, вот к следователю попало, он в течение 24 часов не вынес. Но я же не знаю, попало оно к какому-нибудь следованию, не попало. Вот пришел прокурор и говорит, не вынесено было по нему процессуальное решение 20 декабря. Я говорю, о, вот я и узнала о бездеятельности, а подано оно было 9 ноября. А судья Гаркава говорит, нет, нет. Вот только то, которое в течение 24 часов Понимаете? Что Неизвестно помочь? от какого отчета. То есть, получается, я не могу обжаловать бездеятельность по невнесению сведений в реестр. Это первый шаблон. Могла, что вам? Это первый шаблон. А я успею, Следующий шаблон. Следующий шаблон. Поряд с Вы подумайте. Порядок вырешения заявка по ведомому про которые які до органи без знания свечи прокуроре, до набрания чинности КПК Украины 13.04.2012. І по яких не прийнято рішення про порушення кримінальної справи чи про відмову у порушенні кримінальної справи, циті на регламентована пунктом 3 перехідних положень КПК, відповідно до Якова, такі заяви передаються органами досудового розслідування, згідно з цим кодексом до початку досудового розслідування. Далі не пишеть, крім того, згідно пункту 6 акін, положення про порядок ведення ЄРДР, затверджено наказом Генерального прокурора України 17 8.2012 відомості про такі заяви вносяться до реєстру органами досудового розслідування протягом 10 днів з моменту його впровадження. Я говорю, операцію, позвольте, Тут суддя пише з моменту його впровадження. куди я знаю, коли був впроваджений ЄРДР? Может он тут летом, вот тогда, когда 17 августа 2012 года был дан этот приказ, его провадули? А может, его провадули 20 ноября? А может, его провадули 25 декабря, когда заработала система? Откуда я знаю? Как я могу эти 10 дней отсчитать? Да. Дальше. І пише, що виходячи з вище викладеного бездіяльність слідчої прокурора, що до не внесено відомості до ЄРДР по заявах та повідомленнях про злочини, які надійшли до органів дізнання слідчих прокурорів до набрання чинності КПК України від четвертого дві по яких не прийнято рішення про порушення кримінальної справи чи про відмови не охоплюються. С нистом пункт 1, часть 1 статьи 303 КПК Украины, а тому не Е предметом оскаржены за цим кодексом. Вот вывод. То есть все заявления, которые были поданы до направления чинности КПК Украины 13.4.2012 года, по каких не принято решение про порушение чи про любого, они не есть предметом оскажения. А как пункт 3 переходных положений? где говорится, что они должны быть переданы следователю и внесены, и внесены в ЕРД. И пишет, что поэтому вот, я подала жалобу на решение, которое а мне не предлагает усказывание. Позвольте, но я же подала жалобу на невнесение сведений в реестр. И ведь есть же предусмотрено УПК жалоба да, на да. внесение сведений в реестр. Они как То не были внесены в реестр, так они делать. и сейчас не внесены. 9 11 было подано заявление, оно по статье 97 УПК 60-го года не рассматривалось. Наступил новый УПК, оно не внесено в реестр. Пришло судебное заседание, сообщил, что не внесено в реестр. Я подала жалобу, оно опять не внесено в реестр. И мне судья пишет, что вы такую жалобу подать не можете. Но вот это, вот эти шаблоны, вот эти шаблоны, они разработаны, потому что во втором, вот, во втором ухвале, которая была уже по-другому,

Прорушение закона по... Нет, так мы, мы же все, все, все... Я про общий прошу вас. Ну я готов, я вас не пребываю, не, не пребываю. Дальше общий, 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 общий шаблон. Дальше, опять-таки, опять вот она переписывает. Прям слово в слово вы можете прочитать про эти 24 часа. В результате игноруются переходные положения. Дальше пишет, что системный анализ статей 214-303 свидетельствует про те, что предметом судебного контроля следующего суда может быть только бездействие следователя или прокурора, о котором вы не знаете. Ну, да. да. Нет, вы этого не знаете. Вы а этого не знаете. Sequel, по вы не понимаете, зубов. что такое шаблон. Нет, шаблон да, И это я говорю да, о том, что общее для всех. Вы этого не знаете. У вас вообще никакого нет решения. Такого шаблона А я последила эти шаблоны. Понимаете? Пусть мы прослеживаемся, значит, значит, вот что она говорит, что предметом судового контроля может быть лишь и лишь бездеяльность, и, что это не внесение ведомости до РД, после отримания заявы или поведомления про криминальное правопорушение, то есть такая заява, должна быть подана после створения ЕРДР, а по друге если это достать неданнее, опять-таки, про наявность в описанной заявлении Компатии о знаке Римляна Кармавера. То есть она, она утверждает, полностью, что полностью, первой, что, что только та заява, которая после в ЕРДР, РДР, вот по ней вы можете обжаловать ненесение сведений в реестр, а и а эта заява должна содержать достать данных. То есть они перечеркивают, понимаете? И вот это ориентир. Да. Это, это вот говорит о том, что судья, вот я беру ответ вот этого лента который пишет про достать неями понимаете и вот это есть шаблон. системный сговор. Нет. сговор, то есть разработан общий шаблон прокуратуры и суда для того чтобы гражданам препятствовать вот этому обжалованию сведений. в в'єста. В общем, право. абсолютно правильно що, ви все кажете. Тепер що треба разом роз... опрацювати. Я, як нам все це довести слаби, довести до тих людей, які мож, можуть зміни ці все таки про... проштовхнути? Оце проблема. Ми це все правильно розуміємо. Ви абсолютно все точно правильно -то нас... кажете. Жакон... А як бути далі? Як, як нам оце закон... проштовхнуть? Закон у нас подміняється. подміняється, ми, ми правильно наказання генерального прокурора. Вот і Вот я принесла показати письмо. Высшего специализированного суда от 26.11.2012, которым были даны указания, какие выносить постановления. У людей жалобы на бездействие. А суд пишет, что если в суде рассматривается жалоба на бездействие, значит, после того, как вступил в силу новый УПК, суды должны отказывать людям в рассмотрении этих жалоб и писать, что жалоба не является предметом рассмотрения суда. И Понимаете? Кто и и, кто значит, кто это, не, ну, это написано, что это кто? коллегия судового палата у криминальных справах, то есть у людей, у которых были жалобы на бездеятельность, жалоба рассматривалась, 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 вдруг наступает 20 да. ноября и жалоба перестает быть предметом рассмотрения в суде. Жаловы. Как это так? Было принято, рассматривалась, по ней собирались данные, она ходила, может быть, в апелляцию, возвращалась на новое судебное рассмотрение, вдруг, бах, и перестала быть предметом рассмотрения в суде. Понимаете, вот у нас день суды по этому письму действовали, теперь прокуратура и органы милиции действуют по приказам генерального прокурора. А кто это все пресечет? Посмотрите, что творится. Я пишу в отношении судьи Медушевской. Да? Рассматривал следователь, у нас проследователь прокуратуры, районной прокуратуры. Да? Теперь я обжалую постановление этого следователя в суд. Кто рассматривает? Судья районного суда. Относительно деяния совершенного судьей другого районного суда. Так неужели же судья, судья, судья будет извините, подставлять своего коллегу по клану? Она не будет подставлять свою... И прокурор уверен в этом. Понимаете, должен быть у нас орган по проверке судебных решений, который не будет вот тут на уровне районного суда. И не будет на уровне районной прокуратуры, а это, я считаю, что это должен быть орган превосходной ради, превосходной ради, да, да это, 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 это а должны да. быть юристы, да. это, может быть, должны быть работники, бывшие работники судов, или угу. э, не прокур... не да, а прокуратуры. Понимаете, то же самое касательно э, деяний, совершенных э, прокурорами. Относительно деяний я пишу прокуратуру они закрывают производство или выносят какие-то постановления, я обращаюсь в суд. А завтра этого судью будет прокурор рассматривать. А этого прокурора в суде судья будет рассматривать. Все, Извините, все неужели они друг друга будут подставлять? Если сидит генеральный прокурор Шонка, заместителем председателя высшего специализированного суда Украины по уголовным гражданским делам Шонка, сидит второй Пшонка? вот получается. Генеральная и прокуратура, про а, уже генеральная и прокуратура и касационная и инстанция. Понимаете, так неужели прокуратура подставит суд, а суд подставит будет проверять прокуратуру? Вот что называется. Значит, долж, должна быть структура, которая над ними обеими, чтобы они не выпадали из, как говорится, из органов государственной власти. Потому что вот пишут, вот... В ответе Дмитренко пишет, что будь-якое втручание органов державной влады в деятельность прокуратуры захороняет.